Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії Житомир. .Інфо» і сьогоднішнім нашим гостем є офіцер запасу, волонтер, нині волонтер Олег Бойко. Я вітаю вас в нашій студії і хотілося б одразу ж задати перше запитання. Взагалі, от як стали волонтером? Ви колишній військовослужбовець, офіцер запасу? Чи хотіли ви одразу повернутися на службу до армії, чи вирішили зайнятися волонтерською діяльністю як експерт, як спеціаліст, який знає, що потрібно бійцям? Ну, З початку війни, скажімо так, я і вот такі ж мої друзі ми пішли як добровольці, воєнкомат, все. По неізвісним, непонятним причинам нам відказали. найголовніша причина була старої. Вот сказали, нужны молодые кадры, вы старые. Спасибо, что пришли, уточнили мобильные телефоны. Ладно. Потом пришла повестка. Все, мы опять собрались, побежали туда. Уже договорились служить в этом подразделении. Опять спасибо, уточнили мобильные телефоны. Спасибо, что пришли. Ждите звонка. Ну, ждем. В добровольческие батальоны не пошли. Ну, были на то причины. Решили, что раз туда не взялись, значит должны помогать здесь всем, чем можем. Ну, так и стали волонтерами. А когда была ваша первая поездка на передовую? И чем она запомнилась для вас? Ну, была еще в прошлом году. Не помню. это где-то в конце весны, начало лета, где-то так. Вот. Ну, запомнилась. Зап... Наверное, запомнилось тем, когда увидел первого раненого вживую, что это уже не учение, а все-таки привыкли к стрельбе, привыкли к танкам, привыкли, а к реальным раненым вот, на учениях такого не было. Вот, наверное, этим привыкли, запомнилось, а потом как-то оно уже и... И привычно стало все остальное. Скажите, а чи помните, может, какие-то там такие моменты, когда чи, там между снарядами, потому что там много волонтеров, попадают под обстрелы? Знаете, я так, скажем так, я рядовой волонтер, и очень часто я туда не езжу. Mm -hmm. вот. Много волонтеров попадали. Вот Люд... Людмила Блащук, Юлия Толмачева, они в очень сильные передряги попадали. Но мне mm -hmm. везло. Я мало туди їздив. Кузьма Скрябін в одному з своїх останніх інтерв'ю він сказав, що в людей сідають батарейки. Чи дійсно це так, чи перестають люди допомагати армії? Ви маєте в виду у волонтерів або у простого людей? І взагалі простих людей, і у волонтерів. Тому, що він називав це війною і що люди вже ну, не розуміють, для чого ця війна, і не розуміють, ну, кому вони допомагають, для чого вони допомагають такого плану. Є таке діло. из всех моих знакомых волонтеров батарейки у ребят садятся, скажем так, вечером. Но утром они снова заряжены и в бой. А по населению нашему батарейки сели очень сильно, вообще разрядились. В прошлом году, ну это видимо связано с тем, что вот пик патриотизма такой вот, война, все, люди помогали очень сильно. Сейчас батарейки разрядились полностью. Очень мало людей и получается, что одни и те же, одни и те На ну, манеже одни и те же. С чем это повязано? Это повязано с многими факторами. Везде по телевидению передают перемирие, перемирие, перемирие. Хотя тоже все прекрасно знают, у, кого, у каждого кто-то воюет. Знакомый, кум, салат, брат, муж, брат, ой, так, и так далее. Вот второе люди простому человеку что нужно он отдал своих 10 гривен он должен знать куда его 10 гривен пошло то есть он должен видеть результат результата не видит почему потому что вот он тоже солдат вот он в рваной форме вот у него сейчас уже жара какая он в зимних ботинках mm -hmm. вот спит на той же на, на бетонке спит то есть человек не видит опять же, Люди думают, что деньги уходят налево, воруют. С этим связано. Много случаев шахрайства. Те косят под жен военнослужащих, когда военнослужащие там. Вот. Те косят под раненых. Опять люди перестают верить. Есть случаи шахрайства среди так называемых волонтеров. Не все доезжает. Есть случаи, опять же, воровства когда с фронта возвращается обратно, здесь ты это где-то находишь, люди тебе приносят, сдают там по копеечке, ты покупаешь, от, отправляешь туда, а потом это возвращается те же спальники, те же, ну есть есть случаи. Вот поэтому у людей садятся батарейки. А Чевечева эта вы еще держава начала выполнять свои функции э, по заобеспечению армии. В чем сейчас є нагальная потреба? Сейчас есть потреба в форме. У меня каждый день звонки с фронта, да, и ездишь, ты тоже это прекрасно все видишь. Вот. Форма, ботинки, носки, ну, то есть одеться, обуться, сейчас жарко, влажные салфетки, чай, кофе, вот такое, это нагайная вот Вода, емкости для воды, разгрузки те же самые, но ну, сейчас меньше стали просить бронежилеты, каски, вот, видимо, понимаете, не, не тот уровень вопроса. Я рядовой волонтер, да, mm -hmm. я там в верхах не хожу, говорю то, что вижу. Бронежилеты, каски есть у всех. А что касаемо такого повседневного, да, оно выдается. Та же самая форма, те же ботинки выдаются по нормам довольствия. Но в нормах довольствия не, не указано то, что эта форма одела, через три дня она порвалась. Тот же самый раненый, на нем все это разрезали, выкинули, опять же нужна форма. Обеспечение госпиталей для медиков халаты, для раненых футболки, те же трусы, тапочки резиновые тоже приходится искать это все. Ну то есть больших изменений, как я, то я больших изменений от государства не вижу. Может там где-то танки какие-то новые купили, там космические ракеты. Это вопрос не покладу. По а с приводу До кого порадите звертатися людям, які хочуть допомогти армії. Бо насправді, як ви казали, є люди, які позиціонують себе як волонтери, а насправді просто на цьому заробляють. Тобто Воно не доїжджає, до кого звертатися людям, щоб бути певними, що допомога дістанеться. Тобто, тим, ну, я не можу не порекомендувати, от, хто хоче, то він завжди знаходить. Я можу порекомендувати, от, є е, наша організація це допомога Житомир. глава организации Татьяна Докель, могут обратиться, есть на Щерса, магазин «Оптика», там у нас Маша Уланова работает с нашей, есть где склады вот эти аптечные, там Нина Шепетуха, то есть... Э, на Ольжича остановка, там есть такая организация, сейчас ЗМИН, там главная Ирина Катюба Пожалуйста, на базаре стоит машина Людмила Блащук. Там Андрій на цій машині ну, плохо вот к нему можна он подскажет. підкаже. Тобто, це люди, а на 100 метровке, на Михайловской стоїть автомайдан. К ним можна Было Було бы желание, Найти можна завжди. Mm. Ну, це тобто, ну, там особисті знайомства, так? А як, от, припустимо, з позиції людини, яка от просто там, можливо, раніше не допомагала і не знає нікого з волонтерів, от як, як чи, чи є якісь там якось можна розрізнити. тобто що? Чуть-чуть, там, ну, я, наверное, ну, не документы, там, а какие кисть, ну не знаю. Вы знаете, вот за этот год я видел удостоверение волонтера один раз mm -hmm. э, в боровой у ребят. Здесь ни у кого удостоверений нету. Ну как, ну как отличить, я, я даже не знаю. Средства массовой информации работают. В Facebook, пожалуйста, заходите, посмотрите, нас найдите. В Одноклассниках, ВКонтакте, мы есть везде. В тот же самый Facebook заглянул, посмотрел на человека, посмотри дальше, чем он занимается, про что говорят. Вот. Пожалуйста, и уже какое-то доверие есть, будешь работать с этим человеком месяц-два, через два месяца ты уже о нем будешь все знать. Ворует, не ворует. Есть у нас и люди, с которыми сначала ты работаешь, а вот так вот уже через месяц, опа! ты узнаешь от него, что что-то не то, и с ним все прекращают деятельность, вносим его в так называемый черный список. Mm -hmm. Ну, на лбу не написано. Ну, mm -hmm. так, ну, в принципе, как вы кажете, что кто шукает, то уже знает. Да, было бы желание. Mm -hmm. Я вам надзвичайно дякую, что вы согласились э, поспілкуватися mm -hmm. с нами. Конечно. Будем завершивать. В студии «Житомир.Инфо» был э, волонтер Олег Бойко. З вами був я Евгений Красимчук. Допомагайте армії і залишайтесь на житом